убегала от нас, а мы снова в сомнительных. В прозрачных окнах мутные взгляды ловили правду. Мы потребители старого бара, сегодня тебя прокинет макалом. Играми разума мучили голову былые раны, все относительно. Слово протест, автопортрет из царапины, голая комната. Мой манифест теперь без людей, шумихи, молчания, золото. Я неразборчиво буду писать эти строки для каждого надо же, даже когда не могу наслаждаться гармонией, она остается чем-то важным.